Что практичнее, каминная топка в облицовке, либо печь-камин или камин, готовое решение, которое не отделывается. Вот на мой взгляд, сейчас в наше время практичнее ставить печь-камин. Почему? У нас конструкция обслуживаемая, то есть мы можем разобрать, какой-то элемент дымохода заменить, почистить дымоход. Потом печь-камин выходит у нас дешевле, потому что у нас нету облицовки. То есть каминная топка-то стоит, можно и недорогую взять, но ее облицевать стоит довольно дорого. Потом все мы это зашили, труба у нас, например, прогорела, и ну все, нам нужно ломать облицовку. Поэтому обратите внимание на печи камины. Сейчас очень много красивых моделей на рынке.